Всем здравствуйте, это прохождение Сталкер Ветер времени. Да, я знаю, ничего не видно, но я знаю, как сделать... Наверное, как-то вот так вот. Так, что за фигня? Ох! Ай-яй-яй-яй-яй! Выручайте! Кто-нибудь, Это что за какофония вообще была? Я не понял. Что это только что было? Так, я не понял, что это только что было. Ну, допустим. Так, сделаем как-то вот так вот. Вот, видно теперь весь экран. И пиу! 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 Так, что тут у тебя есть? Ну, в принципе, наверное, я это заберу себе. Блин. Да, ё-моё. Так, все хорошо. Ай-яй-яй. Так, сейчас там... Угомонись, Порося. Так, хилка. Надо похилиться. Так, я пойду помогу, что ли, этим сталкерам. Это что они без меня сделают? Они без меня, в принципе, ничего не сделают. Так, иди нафиг. Ай, ай, да блин. Спасибо тебе огромное. Да боже! Ладно, допустим. Допустим, это просто какая-то фигня. Да... Так, слушайте, я, в принципе, могу вот так вот делать. Вообще 0% шума. Так здесь еще это. Так здесь еще это. Как его? Качество еще разное, походу. Так. Пойду помогу этим сталкерам еще делать. Так, где они все? Так, где они? Вы где? Так, если ты на меня напрыгнешь, и тебе... Иди нахер. Иди отсюда. Кто еще? Короче, я понял, опять какая-то какофония, естественно. Да блин, я больше просто не понимаю, что здесь надо делать. Ну, естественно, я подхожу к нему, убиваю его с ножика. И что дальше происходит? Блин, вот такой вот мне вот точно не надо заклинать. Заклинания опять будут. Мне это зачем? Так, не надо что-нибудь покруче. Так, пока их там всех не убили, мне надо быстрее пойти их спасти. Так, в основном... Блин, они в экзоскелетах? На янтаре недоступная трубка. Ай, ай.
Возможно, еще не все. Ты какое, блин, пси-излучение? Боже, боже, какофония творится. Полная какофония. Ай, блин, иди нахрен. Иди отсюда. Поговорить с раненым. Вот, блин, кого я искал-то все это время. Мужик, ты как? На, вот слови. Ага. Ага, конечно, опять залагал. Вообще зашибись. Круто. Залагала.